Все периоды с 1996 по 2011 год наша страна всегда была должна налог на добавленную стоимость бизнесу. Как правило, это реальным предприятиям, которые реально экспортируют. И реально у них вымывалось 20% ежемесячно оборотных средств. 20, 10, 15, 20, 26, 30 миллиардов гривен. Ежегодно это был долг государства перед предпринимателями. Сергей, а вот скажи. Пожалуйста, если взять 5 лет назад по количеству оборотных средств на вашем предприятии и на сегодняшний день, что изменилось для предприятия в его финансовой составляющей в работе? Насколько больше было оборотных средств? Ну, смотрите, которые потеряны смотрите мы начиная с... Ну, по сырью, допустим, по, стар, по сырьевым запасам на работу. Вот смотрите, вот, ну, не только НДС влияет на вымывание основных средств, влияет и общая экономическая ситуация в мире, влияет подорожание на основное сырье. То есть, если брать у нас стоимость сырья в 1999 году, то на сырья стоило 900 гривен. Сегодня 100 на сырья стоит 30 тысяч гривен. Посчитайте, сколько нужно было для переработки 300 тонн в месяц в 1998 году и в 2014. В 20 раз больше. То есть если мне нужно было 100 тысяч гривен, то сегодня мне нужно 10 миллионов гривен для того, чтобы я работал один месяц. Ко всему прочему, мне нужно еще, чтобы не вымывался НДС, я должен уменьшить долю экспорта э, по отношению к доли внутреннего рынка. При всем при этом за эти годы внутренний рынок снизился в два раза, и вот в этих ситуациях, не только в отрасли, в которой я работаю, многие отрасли испытывают одно и то же. То есть э, я все-таки закончу мысль по поводу э, нашего э, ну вот, правительства: вот как искус, искусно, как э, э, скажем, организованно. Было поставлено, поставлено на поток то, что мы видели бывшая, э, в кабинете у Клименко, да. как потом, э, откуда получались наличные деньги для тех э, обороток, которые нам потом, о, о, о которых рассказывали. Многие об этом не знают и даже не могут себе предположить, но было это именно так. До, до 2011 года долги государства были перед э, предпринимателями, но потом почему-то был полный ноль ни государство не должно по налогу на добавленную стоимость. Не. Ни... Это так Министерство доходов и сборов по работало? А, да? Значит, Министерство доходов и сборов, на мой взгляд, было инструментом определенной игры определенного круга лиц, который вводил сюда налог на добавленную стоимость. Самое интересное, что самым прогрессивным налогом, ну возьмем Японию, возьмем Соединенные Штаты и некоторые другие страны мира, это налог с продаж, налог с оборота, так как это было в Советском Союзе. Это налоги, которые формируют сильную центральную власть. Налог на добавленную стоимость в нашей стране был создан для того, чтобы эту власть полностью разрушить и взять под контроль деньги в объеме, ну, примерно, по моим подсчетам, 400 миллиардов. Вот на руках ежегодно у определенного круга лиц оставалось 400 миллиардов чистыми деньгами. Ссылаясь на академика Гейтса, что рынок Украины находится 50% в тени. То есть если бюджет 365 миллиардов, то примерно 365 миллиардов где-то на руках. А если мы э, вернемся к Остапу Ибрагимовичу Бендеру, то если деньги э, существуют, то их у кого-то должно быть очень много. Это вот. значит, каждый из нас два раза просто беднее становился, да. половину а теперь о схеме. А теперь, о схеме. а теперь о схеме. Я думаю, что вот Елена mm -hmm. подтвердит, определенные указания, которые поступали в регион. У нас 25 административных единиц в стране, да, и два города, которые являются административными единицами. Для того, чтобы из тех 150 миллиардов, которые поступили, 50 возместить, 50 миллиардов в нашей стране НДС возмещалось, и государство полностью со всеми рассчитывалось по документам. Я 50 миллиардов, вот, э Разделю на два. Два, это значит, 25 миллиардов гривен получили автоматически предприятия, которые попали в список автоматических возмещенцев. Там есть целый перечень, в который Да, да около, около 16 условий, да. в которые ты попадаешь, и тебе автоматически возмещают НДС. А вот все остальные, которые никогда не попадут в эти 16 условий, потому что там есть объективные, есть субъективные вещи. И для того, чтобы ты субъективно попал в эти... 50%, ты должен заплатить определенную сумму денег. Так вот, что происходило с этими 25 uh, миллиардами. 25 миллиардов разделить на 25 субъектов административных единиц, это получается по 1 миллиарду на uh, каждую область. Приходила центральная uh, директива центра, приходила директива центра, что на проверках у бизнеса нужно 1 миллиард гривен. В виде штрафовой пений, да, начислено. Что делала налоговая? Я разделю сегодня 1 миллиард на 6 тысяч предпринимателей, которые из Версонской области. У нас с вами получается 166 тысяч гривен. На каждого предпринимателя приходят проверки, которые за последние три года проводились и продолжают проводиться. Они проводятся обоснованно. То есть есть информация о налоговой милиции, она всегда у них есть, потому что ямы они создают из 90% фиктивных фирм и ям. Это фирмы, созданные офицерами, которые управляют следствием, которые управляют налоговой. Это тоже не секрет, об этом можно говорить. Почему? Потому что так было. 166 тысяч гривен вроде сумма небольшая. На каждое, ну, на каждое предприятие. Но предприятия у нас разные, и с учетом стагнации количество работающих предприятий. Я думаю, вы подтвердите, уменьшается процентов на 50. Тогда сумма должна увеличиться на 200, на 300. Если крупное предприятие, туда можно миллион, можно 2 миллиона на начислений. И самое интересное, что происходило, это когда налоговый инспектор приходил, садился проверять предприятие. Проверка обычно должна длиться 20 дней на большом предприятии. Он приходил в первый день и на последний день приносил готовый акт. То есть проверки сегодня делаются благодаря шикарной системе обеспечения налоговой по налоговым декларациям. Они сегодня учитываются. Сегодня никто не работает с налогоплательщиком. Потом тебе дают поведомленные решения. И самое интересное в этой схеме. Две, два пути, которые, с которыми мы столкнулись. Можно решить вопрос налоговой. Да, для этого нужно прийти к областному первому лицу, сесть за стол переговоров, и он говорит, что, ну, как бы, вот вот такую сумму вам нужно либо перечислить вот туда-то, либо занести вот в этот кабинет. Ну и тогда акт мы свернем. Для этого инспектор предлагает зайти к первому руководителю. Кто отказывается идти к первому руководителю, возбуждается криминальное провадживание, ну, по факту уклонение от уплаты налогов в особо крупных размерах, по факту. В результате этого у следователей, у оперативников появляется возможность делать определенные оперативно-следственные действия. Следить, прослушивать, выемки делать. Ну, в данном случае у нас за последние 4 года вот было изъято 50 компьютеров. Серверы, то есть нам приходилось это все восстанавливать. То есть, вот куда уходит время на восстановление. Причем ничего не находится, тебе их потом могут и не вернуть, могут вообще не вернуть, они могут потеряться, за это никто не может не нести ответственность. Но это в прошлом будем считать. Будем считать в прошлом. А вот остальные вещи ты должен идти в суд. Так вот, четко знают, кто возмещает. И вот Елена подтвердит, что в Херсонской области реальные экспортеры производители практически никогда не получали возмещение НДС. Но многие. Фирмы получают НДС, причем это законно, все правильно, но процентов 90 не получают. А баланс в стране сходится. Удивительная вещь статистика и учет. Вот когда ты подаешь в суд, а в суд ты не можешь не подать, ты либо платишь первому лицу деньги, либо отправляешься в суд. А в суде ровно 3-5 лет ты можешь судиться. Таким образом, из учета налоговой изымается. Либо недоимка, либо проблемы. Этой суммы нигде нет. Она есть только у тебя. И в случае, если ты проиграешь, ты обязан ее заплатить. В системе учета налогов. Это есть, есть отдельная колоночка, Сергей. Да, эти, нет, они, эти колоночки есть. Таким вот. образом, да. вот типа, в ручном режиме на центральном уровне это все сводилось к нулю. И в отчете для международных международных валютного фонда, для э, наших кредиторов, смотрите, все шикарно. Причем при этом крупные системные компании тоже не получали НДС. И вот говорит, все сходится, все шикарно, а дети разные. говорит, ничего не, не понимаем. Поэтому многие начали уходить с этого рынка. А, если сегодня а, проанализировать, что происходит, то происходит следующая вещь. Если взять вот, а, в, вот, вот этот круг, это все, что должно наполнять бюджет. Ну, вот это вот казна. Вокруг казны располагаются ну, тысячи предприятий, которые сюда должны наполнять бюджет. Что такое ланцюжок? Вот если взять вот это один, то вот это вот, вот это вот 25. Вот в этой цепочке в хозяйственных операциях происходит взаимоотношение с бизнесом. И вот э, ту модель, которую разработали, вводя этот НДС, вводя систему администрирования, разработали следующее, что вот эти цепочки, которые, скажем, начальник следственного департамента организовал, поставил, значит, этот э, субъект, он получает НДС, потом его признают фиктивным. Его налоговый кредит, который должен был вот сюда подойти, его никто не признает. Но у всех по документам все сходится. Ведь налоговые накладные все учитываются, все абсолютно. А, а регистрируются. А проблема, куда они возьмись, вернее, как, как не крути, она, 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 у она вот здесь да. у, у крупного да. какого-то производителя. Да. А, почему эта проблема возникает? Да потому что учет бумажный сходится, причем очень суровый учет. Запятая неправильно поставлена, угу. декларация уже не признается. Для чего? Для того, чтобы легче было вот здесь, в цепочках начальнику следственного управления, начальнику там, областной налоговой, кто из них умнее, можно было через свои компании возместить НДС, через кого? В центре, через дядю, там, вот, в прошлом, Клименко. И все сходится. Чтобы это можно было разрушить, не надо усиливать борьбу, не надо усиливать, не надо менять закон. Я в этом уверен. А нужно, чтобы когда передается документ, вот здесь вот в казначействе у каждого из субъектов предпринимательской деятельности, а, ну, мы проверили на том уровне, на котором мы можем проверять, мы пообщались с казначейством, да, у нас есть счета, казначейство это банк, давайте тогда вот это движение... Если сюда передали сюда да. передали налоговый кредит на 200 гривен, да. то вот, вот здесь вот на расчетном счете в казначействе отразились эти 200 гривен. И вот если я экспортер и мне потом государство должно возместить 200 гривен, если у меня на расчетном счете нет денег, то я ничего и не возмещу. Вот какая простая вещь. Я сейчас обращаюсь вот Александр Павлович, да. с вами коллегам, чтобы если эта идея она не будет принято центральной властью, то как бы давайте это как лакмусовая бумажка, опустили, то раствор, который да. меняется, да. он не поменялся. Да. Если мы не поменяем раствор, то есть среду, в которой сегодня на, работает налоговая, то это усугубится, mm -hmm. вот этот круг э, субъектов, цепочек сузится, но mm -hmm. обязательно хоть из трех или из двух, одна будет фиктивная, одна mm -hmm. обязательно будет фиктивная, потому что вот эти люди... Они идут сюда не для того, чтобы управлять системой, а для того, чтобы четко контролировать движение по налогу на добавленную стоимость. Ведь отдел, который администрирует налог на добавленную стоимость, это самый жирный, самый э, богатый, И туда самые самый достойный. Да, туда да? попадают люди, э, которые могут позволить себе, ну вот в рамках, э, ну я не делаю секретов, это у них даже вот штамп. Если в советское время работник обкома партии носил э, пыжиковую шапку, вот. Вот в соответствии с, э, с уровнем Да, с уровнем должности, да. Да. То, вот вы будете смеяться. Удивительно. Проанализируйте. Вот все след департаменты следственных отделов, которые курировали вот налог на добавленную стоимость, ходят в крокодиличьих э, туфлях при каждой примерно по полторы тысячи долларов. И часы, ну минимум 15 тысяч долларов, это роликс. Вы знаете, у нас поменялось вот за это время несколько начальников следственных управлений uh -huh. и несколько следователей. Причем те, которые поменялись, они живут настолько достойно что, ну, примерно, по нашим подсчетам, депозиты, которые они держат в банке, могут составлять примерно 1 миллиард долларов в Херсонской области. То есть, это около 15... Совокупный, области... не Да, совокупный, да. А мы ищем, мы ищем деньги, которые, которые каким-то образом э, кто-то куда-то вывез. Да, вот они находятся конкретно на конкретных депозитах. А, Сергей, это отдельная тема для службы внутренней безопасности и Ну, мы для них, мы для да. них тоже придумали. Да. Не надо их люстрировать, не надо ничего с ними делать. Если у них есть деньги, І пусть вони працюють на общий. В рамках концепції у нас є предполучення, яким образом це все должно працювати на сторону. вот, примерно, вот так. Это будет тема. Хвороба цієї системи полягає ще в тому, що оці фіктивні, вони ще ніким не визнані. Якщо підприємство вже визнано зі статусом фіктивності, воно вже не видає декларації, а його умовно кажучи, під час от в тому і хвороба, Якщо Если да. оно уже фиктивное, им никто не користуется. Лена, я Потому... хочу сказать, что я согласен с вами. Мы сейчас говорим о том, что термин фиктивный в юридическом понимании он не доказан. Да. Да. И специалист, который приходит, говорит, нам сказали в отделе оперативном, что эта фирма она фиктоза. Ну, ми знаємо, що такое фіктозно воно працювало, якщо б дійсно ця фірма була декларації за місяць. Якщо дійсно фірма видала, яка має статус фіктивності, воно дійсно б ця система працювала. А так. Відбор здійснюється, і ця фірма умовно визнається фіктивною. Умовно, немає в неї статусу. І ну... е, рушиться вся ця система в суді стосовно вогоди дійсно на тому основному обґрунтуванні, що ніхто хто фіктивну цю фірму. Я свою резюме скажу: да. не треба із нас ділити дураков. налога а, неплательщиков, потому что... Или если... законно непослушный граждан. Да, а, люди а, или а, бизнесмены, у которых работает больше трех человек, даже два человека, это священные коровы сегодняшнего дня. Почему? Они содержат этих людей, они платят заработную да. плату. С этой заработной платой идут прямые отчисления в бюджет. Но самое интересное, что ни город, ни городской совет, ни область, ни областной совет никогда не задавали вопрос о проблемах, и не могут они эти проблемы решать. Это центральные проблемы. Мы предложили, не меняя закон, ввести инструкцию Хорошо. о сопровождении и учете налога на добавленную стоимость и корреляция. Налоговая декларация соответствует движению по счету. Нет движения по счету, тогда возместить НДС никто не сможет, если у тебя нет на счете денег на твоем СПД счете. По вот этому моменту, я предполагаю, что в рамках только первого снятия НДС с земли, с газа, с воза по импорту всех товаров, добычи угля, различных ископаемых, соли и тому подобное, вот здесь вот в казне должно появиться 400 миллиардов гривен. Мы предлагаем к рассмотрению вопроса концепции, которую мы обсуждали с вами, готовы 10 комплексных вопросов решить, которые помимо этого добавят еще местные бюджеты, закроют дефициты. Но одно условие, мы бизнесмены. Если эта программа она заинтересует кого-то, 1% с профицита Херсонской области, я буду настаивать, чтобы они поступили на расчетный счет Ассоциации налогоплательщиков Херсонской области. То есть организаторам самой темы. Да, 1% и не больше. Если кто-то сейчас будет обсуждать вопрос одного процента, значит все остальные вопросы у нас с вами у других как бы сомнений не, не вызывают. Да. Уважаемые коллеги, мы э, с вами да. обсудили первый блок вопросов, которые мы хотим э, хотели вынести на э, всеобщее обсуждение. И э, дальше э, следует еще несколько передач. Это и 10 вопросов которые, для построения бездефицитных бюджетов. И э, те вопросы, которые затрагивались э, другие в нашей передаче, но мы их хотим более широко осветить. И я предлагаю всем принять участие в обсуждении этих тем, потому что они, как мы уже вначале отмечали, очень актуальны для всех областей, всех регионов, всех предприятий, во-первых. Во-вторых, э, нынешняя власть после смены прежней декларирует все-таки партнерские взаимоотношения бизнеса и власти, и пути достижения истинного партнерства и прозрачных взаимоотношений мы как раз и предлагаем и просим принять участие в обсуждении.